несколько людей у нас в стране действительно занимаются разработкой хороших электронных устройств отечественных. И вот Саша Трусов– это один из тех людей, которого я давно уже знаю, и он разрабатывает одни из лучших российских усилителей. И вот сейчас у нас в гостях его очередное творение. Это усилитель достаточно из доступной линейки, но уже который претендует на все, что можно в ваших стереотрактах. Is in your eyes. I look, your smile can't disguise. Рассказывай, что это за штука и с чем его есть. Это не штука, это усилитель мощности, усилитель интегральный. Это уже пятая реинкарнация, то есть Атомика МК-5. Чем отличается от предыдущих? Главное отличие в том, что теперь у меня даже в начальной линейке усилитель полностью балансный от входа до выхода. То есть не преобразователь стоит на входе, который преобразует балансный сигнал в небалансный, и потом усиливается обычным небалансовым усилителем мощности, а балансный от входа до выхода. Это позволило еще более уменьшить синфазные помехи. Ну и из-за того, что он полностью симметричный от входа до выхода, на мой взгляд, это правильное направление, удалось добиться очень низких искажений. У этого усилителя на 8 омах и 50 ваттах выходной мощности направлены активные нагрузки на резисторе 8 Ом. Искажение примерно 2 100-тысячных процента на килогерц. На 10 кГц чуть больше, но все равно выше 10 тысячных не поднимается. То есть, несмотря на то, что он без общей обратной связи, этот усилитель, я стремлюсь к тому, чтобы он был максимально достоверный, максимально ровный, максимально малоискажающий, с максимальным динамическим диапазоном, с минимальными фазовыми искажениями. Чем он похож на усилитель, который разрабатывался для Дмитрия Егоровича Свободы? Тот усилитель, который мы здесь тоже прослушали, это был как бы пробный, первый прототипный образец, скажем так. А дальше он развился и упаковался вот в этот корпус. То есть я давно хотел сделать и младшую линейку балансную, но габариты, то есть у него 430 на 390 на 80 миллиметров не позволяли балансный тракт. То есть по сути здесь 4 канала усиления, ну из-за того, что он балансный. Каждая полуволна усиливается своим каналом. Соответственно, не удавалось ее запихнуть в такой маленький объем. Paris 1956, number 9 Rue Gillicourt. Word is out and everybody's beating on the door. Madame Rachou will let you in. Just smile and ring the bell. Welcome to Nirvana at the Beat Hotel. Sweet smell of Pernod, a Gaulois cigarette. It's a cosmic congregation, but you ain't seen nothing yet. It's an open invitation, an existential clientele, all looking for Nirvana at the Beat Hotel. Диапазон у него частотный, если входной фильтр убрать, то с 0 Гц до, не с 0, а с 0,5 Гц до примерно 8-8,3 МГц. То есть усилитель должен, как гоночная машина. То есть, если машина может развивать 300 км, она 100 км едет достаточно комфортно, спокойно,
ну, во всех отношениях, и с точки зрения водителей, с точки зрения автомобиля, так и усилитель. Это не все говорят, что у дельфина, что ли, зачем вам такой диапазон? Ну, усилитель должен уметь, не уметь, мочь. Не факт, что на него надо подавать такой сигнал, поэтому на входе стоит фильтр, хоть он и первого порядка, но он где-то порядка 300-400 кГц обрезает, чтобы со спадом 6 дБ на октаву, чтобы всякая разная фигня не прилетала на вход. Но усилитель при этом как бы должен быть максимально быстрым, максимально широкополосным. Я могу, знаешь, добавить, что вот тот прототип, о котором мы ведем речь здесь, меня тогда очень впечатлил. Я могу собственное мнение сказать по усилителю, который сейчас здесь стоит. Это действительно развитие. То есть на том прототипе мне в этой комнате не хватало немножечко мощности. Здесь с избытком все, с огромным запасом. Кстати, ты не сказал по выходной мощности. Выходная мощность на 8 омах 100 Вт, на 4 омах 200. Друзья, для того, чтобы было понятно, это не просто большая мощность, а вот в небольших комнатах вам это хватит там, с 10 запасами. Низкоомный регулятор громкости присутствует, как обычно во всех моих усилителях. Входной буфер новый применен на входе. То есть, простите за тавтологию, входной буфер на входе. Какая особенность? То есть, обычно применяемые, скажем так, технические решения не позволяют, скажем, не то, что не позволяют, а сильно увеличивают искажения при увеличении сопротивления источника сигнала. Здесь применен буфер, который при изменении выходного сопротивления источника от, ну, возьмем от 100 Ом до 100 кОм, искажение у него не меняется вообще. Поэтому за счет этого удалось добиться еще более высокого разрешения, особенно на тихих сигналах. Опять же, в каждом канале применено 6 линий стабилизации. Стабилизаторы, ну, скажем так, нормированно работают до МГц с очень низким выходным сопротивлением, несмотря на то, что они последовательного типа. Выходное сопротивление стабилизатора 19 миллиом. Выходной каскад тоже питается стабилизированным напряжением. То есть, ну, все полностью застабилизировано. Это позволило добиться сигнал-шум порядка 117-118 дБ. То есть, ну, практически даже в очень тихой комнате нельзя понять, включен усилитель или нет. В отсутствии сигнала, скажем так. А вот и перерыв. А я даже знаю, кто это пришел.